В то время как Швеция борется за экстрадицию Джулиана Ассанжа, депеши Wikileaks, документирующие тесное сотрудничество страны с США, вызывают отрицательную реакцию в народе. Тексты открывают глаза на давление Вашингтона, стремившегося повлиять на шведские законы о прослушке, чтобы гарантировать перехват всех коммуникаций, проходящих через эту скандинавскую страну. С подробностями Лора Эммет. Швеция оборудована прослушивающими устройствами и подвергается прослушке по просьбе США. У шведской разведслужбы ФРА есть полномочия мониторить и перехватывать весь интернет-трафик в стране. А благодаря опубликованным депешам Госдепартамента США, мы теперь знаем, что спорный закон был принят под давлением из Вашингтона. А службы безопасности специально были исключены, чтобы успокоить шведов, могущих заподозрить что-то нечистое. Депеша Госдепа США. Вынужденные оперировать в рамках суровых законов по хранению и защите данных, шведские службы безопасности обеспокоены, что общественность может посчитать их участие попыткой обойти эти ограничения, используя иностранного посредника США, что лишит дела всех шансов на успех. Интерес США понятен. 80% всего интернет-трафика из России проходит через Швецию, а оттуда идет в Америку. Представитель правительства заметил, что нет, дело не в том, чтобы шпионить за шведами. Дело в том, чтобы наблюдать, помимо всего прочего, за российским трафиком. Но какого рода информация им нужна? Мне кажется, что информация, ставшая доступной специальным службам благодаря этому закону, может повредить политическим интересам России. Некоторые называют этот закон самым масштабным подслушивающим планом в Европе, и до его принятия в стране происходили массовые протесты. Депеши также указывают на то, что шведское правительство сговаривалось с США, чтобы избежать вмешательства общественности любой ценой. Депеша Госдепа США. Соглашение, возможно, придется представлять в парламент под соусом расплывчатого конституционного требования для очень важных вопросов. Если так произойдет, процесс займет гораздо дольше и будет подлежать общественной проверке, чего правительство Швеции захочет избежать. В то время как Министерство юстиции продолжает анализировать предложенный текст, оно также размышляет над тем, как составить соглашение, чтобы избежать необходимости рассмотрения в парламенте. Никакого парламентского контроля над действиями ФРА нет, и, конечно, у шведской общественности контроля еще меньше. Давление в основном исходит из США и от блюстителей авторского права, и шведское правительство радо сделать все, чего эти американские корпорации запрашивают через американское правительство. Судя по времени депеш, в то время как Швеция обсуждала, принимать ли закон, американцы уже вели со шведскими властями переговоры о том, какая именно информация им нужна. Депеша Госдепа США. Шведское министерство юстиции считает вашу встречу 23 октября возможностью выяснить подробности того, какого рода информация нужна США и в чем состоит общая цель соглашения. И ясно, что США получили то, что хотели, по крайней мере, в том, что касается информации о 80% российского интернет-трафика, проходящего через Швецию. Депеша Госдепа США. Наше разведсотрудничество со Швецией по поводу России идет отлично. Глава разведуправления Минобороны США генерал-лейтенант Бурджес приедет на следующей неделе, чтобы пообщаться со шведами про Россию и по другим вопросам. Теперь же США хотят от Швеции не только информации о России. Как сообщается, США ведут свое собственное расследование по поводу основателя Wikileaks Джулиана Ассанжа, источника всей этой информации, чтобы понять, можно ли обвинить его в шпионаже. Если это получится, и США обратятся к Швеции по поводу экстрадиции Ассанжа, все это тесное сотрудничество может привести к тому, что в Швеции он не задержится ни на секунду.